Франсуа, что пришли к нам в гости. Для нас это большая честь. Я очень рад общаться с вами. Мне очень приятно, Аркадий, быть здесь с тобой в Москве на этом интервью. Начнем с недавнего. Вы сейчас ездили на международный конкурс в Нижний Новгород. Расскажите ваши впечатления. J'étais donc à Nijni Novgorod pendant Последние несколько дней я был в Нижнем Новгороде на конкурсе фестиваля имени Титова, организованном Александром Самариным. Признаюсь, мне было очень приятно провести время в окружении талантливых музыкантов, членов жюри конкурса, а также в компании местных преподавателей и студентов. professeurs régionaux et aussi d'étudiants. Насколько чувствуется разница в уровне, исполнительском уровне между музыкантами там, в Москве и во Франции? Хотя конкурс был и региональным, общий уровень конкурсантов был вполне достойным. После мы с нашими артистами Михаилом Безносовым и Иваном Столбовым говорили о том, что техническая подготовка большинства участников была очень хорошей. Но, безусловно, им еще есть над чем работать. В том числе над управлением дыханием, контролем звучания и музыкальностью. В Москве и во Франции системы музыкального образования схожи. На поступлении в столичные вузы огромный конкурс, что позволяет лишь наиболее трудолюбивым и талантливым студентам достичь высокого уровня исполнительства и стать настоящими профессионалами. Как бы вы охарактеризовали русского человека? Чем русские, в принципе, русские люди отличаются от французов? Мы говорим о школе кларнета или в более широком смысле? Мы говорим в целом о людях. Россия – это великая страна. У вашей нации невероятная и сложная история. Помимо мирного времени, это и великие перевороты, и революции, и войны. Поэтому я бы сказал, что русский народ богатый своей историей. Вчера в Нижнем Новгороде у меня было время побывать в Кремле. Повсюду я видел память об исторических событиях и о культуре. Музыканты, великие поэты и писатели – это богатое культурное наследие, делающее русских сильным народом. И то, что русские гордятся своим богатством, чувствуется повсюду. Именно это и значит быть русским. Во Франции мы тоже очень ценим свое культурное наследие с прекрасной историей и богатым прошлым. Какими чертами характера отличается русский человек от французского человека? Сложный вопрос. В первую очередь на ум приходят мои друзья, и они очень разные. Возможно, их пример в общении со мной не слишком показательный. Хотя в больших городах очень много совершенно разных по характеру людей. Но все же, думаю, основное отличие заключается в том, что у вас люди немного грустные. Я вспоминаю маленького ученика, которого я видел вчера. Он был такой серьезный и зажатый, и это очень чувствовалось. Возможно, это его черта характера, и не стоит воспринимать мои слова глобально. Но в целом жизнь тут среди холода и плохой погоды кажется тяжелой. У французов иной менталитет, они проще относятся к жизни. Французы, так же как и вы, работают и отдыхают, но при этом любят жизнь и привносят в нее много легкости. Вы закончили несколько учебных заведений как музыкант, как профессиональный музыкант, и затем вы пошли в бизнес. Что заставило вас сменить род деятельности, уйти из музыка в менеджмент? Это очень хороший вопрос. Я всегда обожал музыку и был ей очень увлечен. С 8 лет я пел, естественно, играл на кларнете и еще много чего. Но я никогда не стремился стать профессиональным музыкантом. Моя первая работа также не была связана с музыкой. В Париже я закончил школу бизнеса по специальности менеджмент и маркетинг. Эта область мне очень нравится. Она привела меня ко встрече со многими интересными людьми. Научила руководить проектами, управлять командой и работать в ней. После первого образования у меня появилась возможность получить степень магистра в области бизнеса в Соединенных Штатах. Учеба в американском университете позволила мне узнать много нового в этой сфере. Я не могу сказать, что перешел из мира музыки в мир бизнеса. В действительности я практически все время совмещал мою страсть к музыке с моей специальностью управленца и специалиста по маркетингу.
Со временем, конечно, музыка становилась все более и более важна для меня, и я заинтересован в том, чтобы сохранить свой исполнительский уровень и улучшить его, насколько это возможно. Когда я пришел в музыкальную индустрию, то смог быть менеджером, управлять различными музыкальными проектами и в то же время продолжать творческую деятельность. Для меня это прекрасный компромисс, и я продолжаю совершенствоваться в обоих направлениях. Как вы попали в Сельмер и почему ушли из Сельмера? Как я уже говорил, перед тем, как начать работать в музыкальной сфере, мой первый опыт работы был в другой области. Я занимался маркетингом в некоммерческой организации, которая помогала людям, оказавшимся в неблагоприятном положении. Это был очень ценный и интересный опыт, благодаря которому я многому научился в профессиональном плане. Но все меняется. Я продолжал играть на кларнете с разными коллективами и со многими профессиональными музыкантами. Затем я получил премию на одном из конкурсов, в жюри которого был известный кларнетист Ди Ганга. Это французский кларнетист, профессор Парижской консерватории. В течение 25 лет бывший солистом Национального оркестра Франции. И однажды уже после конкурса он позвонил мне и сказал, что в Сельмере есть вакансия, что они ищут человека, который уже имел бы опыт в области управления и мог бы совмещать это с музыкой. Через некоторое время я встретился с Патриком Сельмером, прошел несколько собеседований и меня приняли на работу. Я присоединился к команде Сельмера и в течение 7 лет занимался маркетингом и связями с общественностью в Париже, а затем немного позже в США. Моя жена получила должность в Вашингтоне, поэтому мы переехали. Хотя я уволился со своей должности в Сельмере, уехал из Франции на 3 года, по договоренности с Патриком Сельмером, который в то время был генеральным директором и контактировал с дистрибьюторами в США, я продолжал выполнять их поручения. Вот моя история с Сельмером. Это был очень ценный опыт, и я все еще поддерживаю связь с той командой, с людьми, которых я нанимал и с кем работал. Сельмер – отличная компания, и я рад, что она встретилась мне на жизненном пути. Что Дadario взяло от Сельмера? Какой-то опыт. Итак, продолжаем. Когда контракт в США закончился, мы вернулись в Париж, и я должен был просто-напросто найти работу. Со мной связались знакомые из Dadario, так как они хотели развивать деятельность компании в Европе. Думаю, с их стороны было логично считать меня подходящей кандидатурой. В музыкальной индустрии мы работаем через связи, это очень важно. Развитие марки Dadario на международной арене с помощью различных средств и было моей задачей. Я очень ответственно приступил к ее выполнению, и это та должность, на которой я нахожусь сейчас – менеджер по развитию. Для реализации своей новой продукции в Европе компания Dadario в первую очередь нужны были контакты с различными музыкантами, и Сельмер мне помог ими обзавестись. Он также познакомил меня с техническим аспектом этой индустрии, что тоже немаловажно. Мы не можем сделать саксофон или кларнет без хорошей команды мастеров. Меня очень тронул тот факт, что Dadario – компания, которая уделяет много внимания технической стороне вопроса. Ради улучшения качества продукта наши технологии постоянно совершенствуются. Также благодаря Сельмеру я получил полную картину работы в компании, торгующей музыкальными инструментами на мировом рынке. Ведь еще несколько лет назад компания Dadario этим не занималась и была более известна как лидер по производству струн. Резюмируя, хочу сказать, что Сельмер дал мне 3 вещи. Это связи с великими артистами, понимание тонкостей технического аспекта производства духовых инструментов, а также умение управлять связями с общественностью и маркетингом в музыкальной индустрии. Так что пример этой известной марки очень помог нам совершенствоваться. В современном мире очень трудно быть исполнителем-одиночкой. Почти каждому нужна поддержка от каких-либо спонсоров или меценатов. Как Dadario поддерживает своих артистов? Действительно, сегодня существует огромное количество талантливых исполнителей. Хочется в первую очередь отметить, что исполнительский уровень постоянно растет. И молодые музыканты из года в год все больше поражают нас своими навыками. Для продвижения нашей марки такие люди нужны. Но возникает следующий вопрос: как стать нашим партнером? Да, нам нужны партнеры-музыканты со всего мира, но приходится делать выбор, потому что мы не можем сотрудничать со всеми. Необходимо выбрать хорошего исполнителя, того, кто уже занимает достойное место, например, солист известного оркестра или профессор консерватории.
Мы хотим, чтобы они знали нашу продукцию и играли на ней, и рекомендовали своим ученикам. Ведь никто не будет пользоваться брендом, если на нем не играют известные музыканты или профессора. И наоборот, если известный солист играет на инструменте какой-то марки, и его игра всех восхищает, то люди будут хотеть попробовать соответствующий инструмент. И можно сказать, что поддержка влиятельных музыкантов – это один из основных принципов работы по продвижению нашей марки. Вместе с этим следующий принцип – это работа с прицелом на будущее. Ведь через несколько лет на смену профессорам, которые сегодня здесь, придет новое поколение. Поэтому мы сотрудничаем с учебными заведениями, консерваториями, оркестрами, различными джазовыми группами. Посредством всего этого мы пытаемся понять, что из себя сегодня представляет талантливая молодежь, которая в будущем станет профессорами и солистами. Именно поэтому я говорю, что наша профессия заставляет много путешествовать, что иногда утомительно, но в то же время очень познавательно. Сейчас я провел практически 10 дней в России. На следующей неделе уезжаю в Корею, а затем в Японию. Так я узнаю о том, что сейчас происходит в мире. Слушаю, наблюдаю и, наконец, делаю выбор. Или же не обязательно делаю выбор, но хотя бы узнаю новое о музыкантах. Или том или ином молодом человеке, подающем большие надежды, с которым в будущем мы могли бы сотрудничать. Так компания старается следовать намеченному курсу и работать с людьми, представляющими для нас интерес в указанных направлениях. Еще я бы хотел добавить, что очень важен аспект хороших взаимоотношений. Хотя степень поддержки, которую мы оказываем, может быть разной, все музыканты, вне зависимости от их уровня, одинаково важны для нас. В Дадарио нет никаких привилегированных артистов. Необходимо отметить, что, оказывая помощь музыкантам, безусловно, мы ждем ответной реакции от них. Это та ситуация, когда каждый находит свое место и понимает, в чем заключается его интерес. Музыканты дают нам обратную связь, одобрение и предложения касательно нашей продукции, и взамен получают помощь на необходимые проекты. В 2017 году проходил международный конкурс «Пушкин Сакс». Тогда я впервые попробовал трости Дадарио, вы приезжали, и я взял трость, новую трость, она была очень хорошая, и я вышел на сцену, и через 30 секунд игры на этой трости она стала просто ужасная, она начала свистеть, и мне было очень тяжело играть, и я сыграл очень плохо из-за этого. Что произошло с тростью, как вы думаете? Трость – это очень сложный элемент. Материал, который мы используем для ее изготовления, пористый, он легко впитывает влагу и в то же время быстро ее выводит. Возможно, это единственный случай в музыкальной индустрии, когда используется такой сложный натуральный материал, который необходимо еще уметь приручить. Поэтому очень важно правильно подготовить трость к игре. Сегодня утром я был в ГУДИ на презентации. Я обожаю общаться с профессорами и учениками, обмениваться мнениями, слушать их и консультировать. И действительно, один из основных вопросов, который мы всегда обсуждаем, это то, как правильно подготавливать трости. Процесс производства трости очень сложный, начиная от выращивания тростника и заканчивая высокотехнологичными станками на фабрике. На всех этапах материал проходит жесткий контроль качества, что позволяет нам быть максимально уверенными в стабильности конечного продукта. Перед тем, как трости отправляются к музыкантам, они какое-то время хранятся на складах наших партнеров в разных точках мира. Так представь. Трость была стабильна, сушилась в течение 6 месяцев после того, как материал для ее изготовления был собран. И поэтому, когда используешь ее впервые, нужно быть осторожным. Чтобы она звучала наилучшим образом, трость следует подготовить. Хорошая подготовка занимает от 8 до 10 дней. Трость нужно начинать использовать постепенно, позволять ей впитывать влагу. Затем давать возможность материалу вывести эту влагу. И так снова и снова, чтобы трость адаптировалась. Возможно, ты играл на той трости без подготовки. В условиях конкурса, где ко всему прочему присутствует напряжение и волнение с твоей стороны, нужно предвидеть все сложности, которые могут возникнуть. В связи с этим мой совет заключается в том, что чем больше вы волнуетесь перед концертом или конкурсом, тем большее внимание нужно уделить подготовке вашей трости. Тогда вам не придется ждать от нее сюрпризов. У меня есть вопрос. Ты пробовал снова играть на той трости? Доволен ли ты ей сегодня? Сохранились ли у тебя те трости? Какая это модель?
Функционируют ли они сейчас? Нет, это было уже достаточно давно. Я вышел злой после конкурса, я сломал эту трость. Вот. Мне просто хотелось задать этот вопрос для того, чтобы наши зрители узнали, что нужно делать с тростями. Вы ездите по всему миру, посещаете разные страны. Назовите 5-7 имен тех музыкантов, которых мы, наверное, должны знать, но мы про них каким-то образом не знаем. Музыканты, которые действительно достойны уважения и внимания. Да, очень много талантливых исполнителей. Для себя я разделяю их на 3 категории. Первая категория – люди, заслуживающие уважения своим опытом, ветераны в музыкальной индустрии. Чтобы музыка жила долгое время, нужно огромное терпение и труд. Такие люди доказывают нам это. Ведь есть и внезапно вспыхнувшие звезды, но выиграв какой-нибудь конкурс, они исчезают так же быстро, как и появились. Я же отдаю дань уважения тем музыкантам, которые на протяжении 25-30 лет работы в оркестре выполняли свое нелегкое дело и всегда были на высоте. Например, Эндрю Маринер. Человек с прекрасным образованием, в течение 25 лет он был одним из основных солистов Лондонского симфонического оркестра и скоро собирается выйти на пенсию. Стэнет Рекорд. Пусть он и не играет на инструментах нашей компании. Долгое время он был солистом Нью-Йоркской филармонии и работал с самыми известными дирижерами. На этих выходных я был в жюри вместе с Виктором Кулыком, который проработал 25 лет в симфоническом оркестре Мариинского театра. Или мой учитель Ги Данго, который 25 лет был солистом Национального оркестра Франции. И еще большое количество музыкантов, показывающих нам прекрасный пример своим опытом и своей продолжительной карьерой. Это очень ценно. Ко второй категории я отношу виртуозов, таких как, например, американский музыкант Крис Поттер или артист Дадарио Джерри Биганзи, с которыми в понедельник у меня была встреча в Париже. Он преподает джаз по собственной методике и собирается дать в Париже мастер-класс. У всех этих людей прекрасная техника, а их владение инструментом не может не впечатлять. Третья категория – это люди, способные тронуть за душу. Они раскрывают в игре свои эмоции, и исходящая от них энергия способна заставить вас плакать. В общем, все эти пункты одинаково важны для меня – опыт, мастерство и музыкальность. И лучший музыкант – тот, кто способен все это совместить, что очень сложно, ведь музыка всего лишь момент. Да, мы можем пересмотреть все на YouTube и на других сайтах, но то, что переживает человек в интимный момент прикосновения к прекрасному на живом концерте джазовой, камерной или симфонической музыки, великолепно и неповторимо. Для того, чтобы судить, что вот этот исполнитель был лучшим, существуют конкурсы. Например, на международном конкурсе в Женеве я был поражен 3 кларнетистами. Им было 20, 22 и 23 года. Они играли, кстати, на продукции Дадарио, и у этих ребят нет еще большого опыта. Они прекрасно справились с очень сложной конкурсной программой и показали высокий уровень владения инструментом. Еще бы я хотел добавить, что иногда меня восхищает малознакомая музыка разных народов мира. Я люблю открывать для себя что-то новое. Например, недавно я наткнулся на концерт, написанный автором с юга в исполнении Игоря Федорова. Я до сих пор его переслушиваю. В нем присутствует огромное многообразие ритмов, и это очень увлекательно. Или, например, для меня очень интересно и захватывающе поехать в Азию и послушать музыку, которая несет в себе традиции китайской или японской культуры. Возвращаясь к нашему вопросу, я бы хотел упомянуть еще одно имя. Это один из моих преподавателей, Мишель Гунблан. Немногие его знают, так как сейчас он преподает в провинции. Он был лауреатом Женевского конкурса, долгое время играл в оркестре и стал великим педагогом. Для меня он не только пример прекрасной карьеры, но и человек, который мне очень сильно помог. У всех иногда бывают сложные моменты, когда нам необходимо, чтобы нас направили. Не только в музыке, но и более глобально, по жизни. И я надеюсь, что каждый может назвать человека, не обязательно известного, который сыграл важную роль в вашей жизни. Музыка неотделима от жизни. Музыка, каким бы ни был ее стиль, это и есть жизнь. Иногда музыканты живут хорошо, иногда не очень. Временами жизнь тяжелая штука, а порой, наоборот, все идет отлично.
И именно люди, которые поддерживали и направляли вас, когда вам это было необходимо, или же известные кумиры, на которых вы когда-то ориентировались, сделали вас теми, кем вы являетесь сейчас. В чем разница кардинально, в чем разница между Ван Дорен и D'Addario? В D'Addario мы провели большую работу по улучшению состава и качества тростей. На протяжении 10 лет усовершенствование дизайна и технологии изготовления были направлены на повышение стабильности производимых тростей. Чтобы быть уверенным в своем продукте, мы стараемся обеспечить надлежащее качество, и я доволен результатом. Сегодня, открывая коробку, я знаю, что в ней 7-8 тростей, на которых я смогу играть долго, после того, как подготовлю их. И это не говоря о звуке и других параметрах. Музыканты больше времени проводят, занимаясь музыкой, нежели подготовкой тростей. Поэтому качество тростей и их стабильность очень важны. И в кругу музыкантов признают, что мы уделили этому аспекту больше внимания, чем другие марки. Стабильность является главным таким плюсом D'Addario. Да. Правда, что D'Addario делают какие-то специальные трости лично, исключительно для своих артистов? Нет. Я добавлю, потому что должен объяснить. Те трости, которые получают артисты D'Addario, абсолютно ничем не отличаются от всех остальных. Иногда бывает, что мы немножко меняем какие-то характеристики трости по желанию артиста. Но специально для музыкантов, у которых подписан контракт с D'Addario, мы ничего не производим. Они регулярно получают самые обычные трости из наших магазинов. Уже на протяжении многих лет вы ездите в Россию, проводите выставки, и не только в Россию. Что изменилось за последние годы в продукции D'Addario? Какие плюсы появились в продукции благодаря этим выставкам? Важно отметить, что мы распространяем свою продукцию в мастерских, на выставках и различных мастер-классах, чтобы с ней вас познакомить. Мы информируем не только профессиональных музыкантов, но и студентов, и нам важен их отзыв. Это постоянный обмен. Еще несколько лет назад мы искали и разрабатывали дизайн, который соответствовал бы спросу на рынке. Но сегодня для кларнета и саксофона у нас уже есть образцы, увенчавшиеся успехом, и мы стабильно придерживаемся их. Сейчас своей продукцией мы довольны и хотим познакомить большее количество профессиональных музыкантов, студентов и любителей с нашими моделями. И тот факт, что мы находимся в постоянном контакте с музыкантами, очень важен. Это позволяет нам всегда быть в курсе того, что происходит в мире, и при необходимости вносить корректировки в продукцию. Сейчас это особенно актуально в отношении мундштуков, так как это наш новый продукт. И чтобы понять, каков в действительности на них сегодня спрос, приходится много наблюдать. Пару слов, к чему D'Addario тогда стремится сейчас? Чего вы пытаетесь добиться? D'Addario – это большая компания, внутри которой существует 6 разных марок. Я занимаюсь маркой D'Addario Woodwinds, специализирующейся на духовых инструментах. И в этой отрасли, как я уже говорил, мы очень довольны достигнутым результатом в производстве тростей. Возможно, в будущем мы создадим что-то совершенно новое, но сейчас мы соответствуем требованиям многих артистов и неплохо справляемся с задачей дальнейшего распространения нашей продукции. Это то, что касается тростей. Но ни для кого не секрет, что еще один продукт, которым мы теперь занимаемся, это мундштуки. Вполне естественно, что производя трости, мы подошли еще и к мундштукам. Хотя для D'Addario это совершенно новый проект, намерения у нас серьезные. Сотрудничество с артистами, их отзывы и предложения позволяют нам совершенствовать свою продукцию. Мундштуки D'Addario уже пользуются большим успехом у джазовых музыкантов. В сфере классической музыки у нас много серьезных конкурентов, наших коллег, которые делают очень интересные и популярные вещи. Однако мы продолжим развивать этот проект, так как у нас огромное количество идей. И это очень связано с нашим основным делом – производством тростей. В-третьих, помимо тростей и мундштуков, есть еще большое количество аксессуаров, которые являются дополнительными инструментами саксофониста или кларнетиста. У нас много хороших идей. Например, несколько лет назад мы создали прекрасный кейс, пользующийся большой популярностью.
И мы продолжим воплощать свои идеи в жизнь, чтобы в этой области соответствовать требованиям музыкантов и облегчать им жизнь вне зависимости от их исполнительского уровня. Et rendre la vie du musicien, quel que soit son niveau, plus facile. Спасибо. И последние вопросы – это блиц-вопросы. Я задаю вопрос, вы очень коротко, буквально одним-двумя словами отвечаете на них. Да, нет или как-то очень коротко. Если вы выбирать между только музыка или только бизнес, что бы вы выбрали? C'est une question difficile, ça. Это сложный вопрос. Разве я должен выбирать? Нет, я могу заниматься и тем, и другим. Что самое главное в бизнесе? Этика. Работая с музыкантами, с нашими партнерами, я стараюсь выстраивать максимально честную линию поведения. Это очень важно. Мы можем иметь разногласия, злиться друг на друга и быть в натянутых отношениях, но хотелось бы, чтобы в бизнесе не было лжи. Этика имеет очень большое значение. И второе – это команда. Мы ничего не можем сделать в одиночку. On fait rien tout seul. Что самое главное в музыке? Je dirais la sensibilité. C'est-à-dire Сложно сказать. Музыка – это совокупность всего. Ведь суть не в мундштуке или трости, а в сообщении, что ты передаешь в момент этой эйфории, находясь за пределами мира. c'est pas l'enchaînement. Все, что делают музыканты, направлено на то, чтобы достичь этого момента и тронуть публику. Для меня главное это чувство и то глубокое послание, которое создает музыка. Le message profond en fait de la musique. 3 лучших кларнетиста, не считая Сабину Майер, Мартина Фроста и Алессандро Карбонара. Ouais, quelqu'un Сложный вопрос. Я знаю очень многих и сейчас наживу врагов. à Paris. В Париже мне нравится Флорео. На мой взгляд, у него прекрасные интерпретации. Заметьте, что он не артист Додарио. Я стараюсь быть беспристрастным, как видите. Слушая Брамса в исполнении Эндрю Маринера на фестивале кларнетистов, у меня практически потекли слезы, потому что это было очень трогательно. Еще на ум приходят мои преподаватели. В целом я не думаю о конкретных музыкантах, а больше обращаю внимание на трактовку того или иного произведения. И говорю о них, потому что, например, именно это исполнение меня тронуло. Я не буду называть кого-то конкретного, потому что существует много музыкантов, которые мне нравятся. Parce qu'il y a une multitude de gens que j'aime beaucoup. Какая у вас самая плохая черта характера? Impatient. Нетерпимость. Мгм. Какая самая положительная черта характера? J'ai l'empathie. Сопереживание. Чего боитесь? Чего я боюсь? Иногда я боюсь затишья, когда все слишком спокойно. В том смысле, когда нет никаких дел. Это меня просто настораживает. Я люблю быть занятым. Вообще, несмотря на то, что я очень открытый, мне не нравится особо много говорить о себе. А в какой момент жизни вы были на пике счастья? Quand j'ai rencontré ma femme. Когда я встретил свою прекрасную жену. Когда в последний раз вам было стыдно? Honte. Pour moi, За себя или в целом? Я стараюсь не попадать в такие ситуации, в которых мне было бы стыдно. Конечно, иногда я делаю ошибки, но стыд – это очень сильное чувство. Чаще бывает, я сожалею о сделанном выборе, или о каких-то политических событиях, или о том, с чем нельзя мириться. regrette, c'est honteux. Donc voilà, ça me révolte un peu. Если бы вы могли исполнить одно свое желание, любое, какое бы это было? J'espère que voilà, très facile. Мир, братство. Во Франции у нас есть национальный девиз «Свобода, равенство, братство». Это очень сильные слова. И если бы я смог сделать так, чтобы все были свободны и физически могли свободно выражать свои мысли, это было бы здорово. Ce qu'on appelle un Равенство, потому что я считаю, что нам есть к чему стремиться в этом плане. В вопросы расы, равенства пола. И братство, потому что если бы люди были ближе друг к другу, мы могли бы избежать некоторых конфликтов, войн. Это, конечно, очень глобально, возможно, я мог бы сказать что-то о себе, но я считаю, что эти понятия очень важны. И, возможно, музыка способствует этому. Et la musique, peut-être qu'elle contribue un petit peu à ça. Peut-être. Кем бы вы были, если бы не были музыкантом и менеджером? На самом деле есть множество вещей, которыми я бы хотел заниматься. Я люблю учиться и точно выучил бы испанский, так как бывал в Испании и Южной Америке. И если бы я мог, было бы замечательно продолжать играть на кларнете и изучать историю искусства. Ouais, ça serait très bien. Thank you, Jean-François. Спасибо большое. Спасибо Merci. большое. Спасибо большое за интервью.